работа в Сваре была хороша тем, что это был, была команда по-хорошему сумасшедших людей. У нас было всего 8 человек. Ни один из этих 8 человек не был случайным. Для всех это была работа мечты. Никто вообще себя не представлял другого места для того, чтобы пойти туда работать. Все считали, что они в лучшем журнале, который они только могут делать. Мы, то, что мы делали, вообще говоря, не Все, что мы делали, было против правил этого бренда. И тем не менее, это было удачным, успешным. Огромный финский холдинг Sonoma, который здесь издавал журнал Москва, затеял гигантскую реструктуризацию еще в 2011 году. А, нас начали продавать в том числе. И, а такие сделки тянутся годами. В общем, тянулось это три года, и тут на Украине началась война. Если бы, может быть, не принадлежали Sonoma, мы бы выжили. Да? Если бы нас успели продать то до начала всей заварушки, мы бы тоже, может быть, выжили. Но сделка, которая да, проходила прям, ну, Вдруг оказалось, что в стране там, революционная смена власти и военный конфликт. Стороны поняли, что им проще сбросить балласт. Потому что ну, слишком сложно. Вот. В редакции у меня над столом висела пробковая доска. я на эту пробковую доску пришпиливал идеи для больших материалов. Я брал значит, записывал на нем тему и пришпиливал. И когда я уходил, на этой доске были некоторые бумажки, которые висели там больше года. Я про одну расскажу, наверное, чтобы не распыляться. Мы очень хотели сделать материал про председателя интернет-партии Украины. Который, вы, возможно, помните про чудесный год с Чубакой и Дартом Вейдером, история этой интернет-партии началась не с этих городов, потрясающе, удивительно. ее стоит одесский хакер, которого в середине 90-х ФБР совместно с украинской милицией поймала за взлом, ну не за взлом, за карту в Одессе. Позвонили в дверь, ну он правда понял, что за ним пришли. И сначала пытались зарезать дверь, не смогли, и тогда пробили дверь в стене возле двери. За те три часа, пока они пробивали дыру в стене, значит, чувак жарил Кредитные карточки на, у себя на, на сковородке. А, а в микроволновке его обнаружили жесткие диски. Кроме того, один жесткий диск у него был вмонтирован в пол. И когда его достали, обнаружилось, что содержимое жесткого диска стерто магнитным импульсом с помощью устройства, которое он активировал, нажал на брелок. Вот. Было потрясающе судебное разбирательство я говорю, ну зачем сжать кредитные карточки, завтра как решить. А магнитным импульсом зачем стерли данные жесткого диска? И, так это не я, это у меня просто вот прилог, там от ключей, от автомобиля, а это у меня слева взял, он да. случайно нажал на кнопку. Ну, в общем, то есть это феноменальный авантюрный роман, да, там был настоящий э, Остап наших дней, которого здесь судили, потом его выпустили, ему дали условно выпустили, потому что за него вступились два депутата из партии регионов. И вот, значит, после этого он затеял еще несколько авантюр. Он занимался контрабандой. Потом он организовал интернет-партию. Он дискутировал с Мобродей в прямом эфире. Ну, то есть, это При этом этот чувак ходит по Одессе, значит, в таких шортах, бермудах и в рубашечке такой, в гавайской, да, и там, с обосочкой, и в бутылке пива. Ну, это феноменальный персонаж, в о нем одно удовольствие писать. И мы год не могли к нему достать. Ну, то есть, в конце концов, мы в качестве автора нашли девушку, которая ему просто нравилась, ну, как девушка, понимаете, да? нравилась она ему внешне. На всеми остальными он отказывался разговаривать. Наконец мы нашли барышню, которая была корреспондентом Форбса, которая его знала, и которой он испытывал значит, некое сексуальное влечение, и только поэтому согласился с ней поговорить. И полгода они не могли встретиться, а после этого и успели выбор начаться, и появиться Все эти проклятые бигборды, и война, а потом нас закрыли, и вообще материала так и не появилось, и я прям ужасно шептал. Это был висок. это прям, это был просто золотой термин. Что журналистика, это вообще очень болезненно. Это прям очень больно с первого дня, вне зависимости от того, на какой ты должности работаешь. Можно обучиться за достаточно короткое время, причем лучше всего это делать... В полевых условиях лучше всего наняться в редакцию кем угодно, да, там, ну, перекладывать бумажки и постараться как можно быстрее получить практические навыки. Я уверен, что если вы найдете себе работу, например, на втором или на третьем курсе в какой-то редакции, и эта работа именно по, по вашей специальности будет вам немножко мешать вашей академической успеваемости то ваши преподаватели поймут, да, они поймут, что это, это обучение, которое даже, ну, наверное, это даст, которое даст самое важное. И лучше иметь диплом не журналистики, а какой угодно другой. Ну, я не знаю, например, если вы хотите писать о культуре, там, искусствоведение, архитектура, музыка, что вам ближе вашему сердцу.